Всем здравствуйте! Сегодня вновь для вас Апухтин Алексей Николаевич. Я ее победил, роковую любовь. Я убил ее, злую змею, что без жалости жадно пила мою кровь, что измучила душу мою. Я свободен, спокоен опять, но не радостен этот покой. Если ночью ночной в мечтах засыпать ты сидишь, как бывало со мной, мне мерещатся снова они, эти жаркие летние дни, эти долгие ночи, бессонные, безмятежные моря струи, разговоры и ласки твои, тихим смехом твоим, озаренные. А проснусь я ночь, как могила темна, и подушка моя холодна, и мне некому сердце излить, и напрасно молю я волшебного сна, чтоб на миг мою жизнь позабыть. Если ж многие дни без свидания пройдут, я тоскую, не помня измены обид. Если песню, что любишь ты, вдруг запоют, если имя твое невзначай назовут, мое сердце, как прежде, дрожит. Укажи же мне путь, назови мне страну, где прошедшее я прокляну, где бы мог не рыдать я с безумной тоской в одинокий полуночный час, где бы образ твой, некогда мне дорогой, побледнел и погас. Куда скрыться мне? Дай же ответ. Но ответа не слышно, страны такой нет. И как перлы в загадочной бездне морей, как на небе вечернем звезда, против воли моей, против воли твоей, ты со мною везде и всегда.